Главный тренер национальной сборной Украины Андрей Шевченко объявил о завершении своего контракта с Украинской ассоциацией футбола. В своем письме 44-летний специалист поблагодарил всех за поддержку, совместную работу и пережитые моменты во время своего руководства сборной Украины. Пост главного тренера Шевченко занимал с 2016 года. Сегодня истек мой контракт с Украинской ассоциацией футбола. Я провел 5 лет с главной командой страны. Это была упорная работа, которая доказала, что мы способны играть в современный футбол. Я благодарен президенту и исполкому Украинской ассоциации футбола за предоставленную возможность поработать со сборной Украины. Благодарен каждому игроку, каждому человеку, кто помогал и был причастен к команде, написал бывший тренер в своем инстаграм. В своих комментариях украинский источник отмечает, что видимых поводов для отставки Шевченко нет. Он отработал свой контракт на твердую пятерку, но не стал его продлевать. Одни предполагают, что тренер хочет попробовать себя в клубном футболе. Тем более, что вариантов после удачного чемпионата Европы у него теперь будет предостаточно. Другие обращают внимание на то, что с момента завершения выступления сборной Украины на чемпионате Европы прошел месяц, а Шевченко лишь сейчас объявил об уходе. Из этого легко сделать вывод, что решение не было принято изначально. Имеется мнение, что одной из причин ухода Андрея Шевченко с поста тренера сборной является то, что он говорит по-русски и не мешало говорить на том же языке украинским футболистам. Это стало причиной его конфликта с главой Украинской ассоциации футбола Андреем Павелко, который активно качал патриотическую тему из собственных политических интересов.